Здравствуйте, дорогие друзья, с вами снова Елена. И вновь у меня возникло желание в наши сказки на ночь почитать кое-что о здоровье. Мы все живем, занимаемся важными и нужными делами, гоним себя на работу, приходим уставшие с работы. Все у нас как бы заведено, и на свое здоровье обращать внимание некогда. Но есть симптомы, которые никогда не должны быть пропущены. В частности, кашель. Одно дело кашлять, если ты заболел простудными заболеваниями, а другое, не весь откуда взявшийся кашель, постоянный, непонятный совершенно. Есть вероятность, дорогие мои друзья, что кашель этот не случайный, если нет признаков заболевания ОРЗ и прочего, гриппа и прочих вещей, которые вызывают кашель, а кашель при этом сохраняется. И есть причины задуматься о собственном здоровье, в частности, здоровье собственного сердца. Существует так называемый сердечный кашель. И как по кашлю понять, что сердце просит о помощи, мы сейчас узнаем из очень важной статьи. На самом деле кашель уже сам по себе симптом. Но при разных заболеваниях кашель имеет свои особенности. Он может быть сухим или влажным, приступообразным или постоянным, может сочетаться с одышкой, повышением температуры тела, болью в грудной клетке. И каждый симптом позволяет заподозрить ту или иную патологию. Сегодня остановимся на кашле, который имеет отношение к сердечным патологиям. Классический сердечный кашель – это проявление сердечной недостаточности. Но это не главный симптом, так как он сочетается с другими симптомами. Сердечная недостаточность может быть проявлением большого спектра болезней сердца, ишемическая болезнь сердца, инфаркт миокарда, результат пороков сердца, приобретенных или врожденных и так далее. Сердце перестает нормально качать кровь. Снижается эффективный сердечный выброс, снижается приток крови к камерам сердца, сердечная мышца плохо расслабляется, полости растягиваются. В конечном итоге это приводит к повышению давления в малом круге кровообращения за счет застоя крови в легочных сосудах и уменьшения притока крови из легких к сердцу. В результате легочные сосуды получаются переполненными кровью. В данном случае кашель – это проявление симптома сердечной недостаточности, но он обязательно должен сочетаться с одышкой. Справка. Одышка – это главное проявление сердечной недостаточности. Сначала одышка появляется только при физической активности, а по мере прогрессирования человек страдает от одышки даже в покое. Человек с сердечной недостаточностью устает даже при малейшей физической активности. У него бледное лицо и характерная синюшность губ. У него повышается частота сердечных сокращений и тахикардия. Появляются отеки ног. В запущенном состоянии происходит скопление жидкости в плевральной и брюшной полости и перикарде. Человек набирает в весе в прямом смысле каждый день за счет скопления жидкости. Как отличить сердечный кашель от любого другого? Сердечный кашель не сопровождается повышением температуры тела, простудными явлениями, снижением массы тела, выделением обильного количества мокроты. Сердечный кашель – это симптом, протекающий на фоне одышки и отеков. Он усиливается в положении лежа, поэтому больные сердечной недостаточностью вынуждены спать в полусидячем положении. Горизонтальное положение ухудшает состояние, так как кашель и одышка усиливается. Ночь для людей с сердечной недостаточностью – самое страшное время, когда чаще всего развиваются приступы удушья. Такое состояние называют сердечной астмой и требует незамедлительного врачебного вмешательства. Иначе может перейти ситуация в отек легких. В начальной стадии сердечной недостаточности кашель, как правило, сухой, но может быть с прожилками крови. Этот симптом характерен для больных с поражением митрального клапана. Что касается легочного кашля, то он с мокротой. Он не зависит от положения тела и физической активности. Он может быть в течение дня,
но мокроты обычно больше после пробуждения ото сна утром. Легочный кашель может прекратиться на фоне приема противокашлевых препаратов или ингаляции с бронхорасширяющими препаратами. Для сердечного кашля прием противокашлевых препаратов и ингаляции совершенно бесполезен. Но нитропрепараты при сердечном кашле могут улучшить состояние и уменьшить симптомы. Справка. При сердечной одышке трудно сделать вдох. При легочной одышке труднее удается выдох. Наиболее часто проявление легочного кашля и удушья – это признак бронхиальной астмы. Для нее характерны дистанционные хрипы, которые слышны на расстоянии. 4 пункта в диагностике сердечного кашля. Чтобы подтвердить сердечное происхождение кашля, достаточно сделать 4 исследования. Первое. Электрокардиограмма, ЭКГ. Она покажет признаки перегрузки левого предсердия, гипертрофию левого желудочка и, возможно, ишемические изменения. Второе. Эхокардиограмма, эхо. Это основное исследование в диагностике причин сердечной недостаточности. Третье. Рентген грудной клетки. Если это исследование выполнено до эхо, то уже можно предположить сердечную недостаточность. Легкие будут застойны, тень сердца расширена, жидкость может быть в плевральной полости и в перикарде. Анализ крови на ВНП, N-концовый промозговой, натриуретический пептид бета-типа. Повышение этого пептида в крови с измененной эхокардиографией с высокой долей вероятности указывает на наличие сердечной недостаточности. При подозрении на сердечную природу кашля необходимо провести своевременную диагностику, чтобы выяснить причину развития сердечной недостаточности. На сегодняшний день при адекватном лечении сердечная недостаточность не приговор. Современная терапия или вовремя проведенная кардиохирургия способны продлить жизнь пациенту с сердечной недостаточностью на многие годы, если, правда, это не терминальная стадия. Ранняя диагностика сердечных болезней и своевременное их лечение очень важны, так как это позволит избежать перехода сердечных болезней в сердечную недостаточность и сохранить активное долголетие человека. Ну что ж, дорогие мои друзья, мелочь, а полезно. На всякий случай подумать о своем здоровье никому не вредно, особенно тем, кто давно уже на себя махнул рукой. А с вами была Елена.